Второй день ремонта, весь день глотаем пыль. Что делали? Вот стены немножко, в основном электрику. Вот все, меняли всю проводку. Все розетки будут новые. Вот. Завтра обещали нам стены доделать. Здесь еще ничего практически не делали. Завтра стены нам доделают. Потом надо будет подоконник откосся. Потом будем, наверное, полом заниматься. Заливной пол будет. Вот второй день ремонтируем.